Ты... А, это... так не а на чем мы ездим? Потом вот это вот. Не давят просто на плечи, это обжимает всего. Из с керамики? Что? Э, термо... Но первые показали, что э, э, с радиостанции э, можно а, до, до... Э, души. Э, Шолом 15 килограмм. 13 килограмм это аналог. В комплект дошел мы идея маска. Специальное назначение. Вот нам значит, всевозможные липучки для того, чтобы размещать. то еще и пуговицы. кроме этого... Удовольствие. На нее нагрузку цеплять, она не спадает и держит очень хорошо Коленная часть. Как правило, это большая проблема причем она с этой стороны вот такая как бы жестковатая на вид, а внутри она, понимаете, развивается. Вот, так, такие, вот такие вот берцы вы можете... Вот эта форма стоит 530 гривен. По 4-5 класс это винтовка СВД, ЛПС 545, 7,10 и 7,62 бронебойного запалена куля. В том числе имеет круговую защиту паховый щиток, область поясницы, наплечники, воротник и полностью базовая защита ПМ полностью удобно и защищает в том числе, кроме пистолетных патронов, от осколков. Оснащен системой быстрой съемки и в принципе, системой компоновки подсумков. В принципе, все. А? Пожалуйста. 5 же. метров снайпер приметовку держит. Человек жив. А поле куда ушло? Пуля? Вот, вот она, горячая. Вот Аккуратно. Покажите Расскажите, когда автомат 5.45 5.45, стреляли, стреляли патроном 5.45 В поле ПП 7.10 усилены. Да. Повышенный пробиваемость. Повышенный, пробиваемость. Патрон повышенный пробиваемости. Можно и на эту сторону показать, как пожалуйста. Одна есть, одна пожалуйста. Попадание есть. Разверите, пожалуйста. Нет, нет, с другой. Целая, пожалуйста. Таки целый, человек жив. С ногами с этими. Как раз беру сторону. сторон. Он просто разорвал, потому что он лучше будет... Попал.